Всем привет, и я рассказываю, как я стал популярным. Ну, три подписчика, ну, три подписчика, которые будут Первый. Я снимал много шоу Это много. я 32 два Не считая, ну, не считая долгие видео. Фух. А так, не 30, ну, но когда уже выйдет Цее видео, будет 38. восемь. Хм. Будет... Не, вообще видео. Ладно. Так вот, я я стал популярным? М -м -м -м. О, первое, наверное, я сделал, что начал снимать видео. Видео это может быть разный. Допустим, какие у меня залетают видео? А первое видео, которое у меня залетает, это... анимациями. Что это бебе? Ну я просто случайно у на когда я снимал еще мемес. Ну, просто я Харшлегина. Ага. И тогда он сразу бахался на Потом, Следующее пришло? Подивився, что тренди сейчас а, из Великой Лестницы парить Ну, играясь. Я бачил она миллион. И вот она у меня вот залетела. И я еще поделал. Потом еще по хату богато... начал залетать, я начал волхоб делать. Потому что я давно уже не делать. А, а меня еще летал. что-то там, где я с вышки падаю, типа. Ну, Роблокс, паркурия паркуре каком-то. Ага, еще вроде в соперниках за два видео залетели. Хоть на одинаково. Um, вот еще как-то Роблокс, это, эм... Ам... там, не, я не понял, ну там 1200 просмотров Но самое популярное сейчас у меня видео по просмотрам Это Метро Ман плюс Роблокс Мы даже сейчас включить музыку из Метро Мана Вот, сейчас включить Вот, что у меня популярное, в принципе, реально скажу а, меня, Вот, я должен снимать, у меня есть подписчики, кому нравится Когда я снимаю так Метро Ман Ну и эти танцевалки типа Ja się malu zapiszę. a jak mało jest, jak ja ten to zapiszę. What? A, czy ja na drugi golec z nią, no, dopuszczam. ага ну вообще занимает много то ну, есть танцевала когда я первый раз на моем канале встретилась потом если я себе как она называется, скажу вот а, метроман плюс Робдокс. вот и про метромана сейчас сейчас хорошо хай Ну, если бы я его сняла не, там пять дней назад, назад то тогда да еще он был и лучше популярнее. Фух. Значит, так. 30 подписчиков, это, в принципе, нормально. Что еще я буду снимать? Прошу, а, про что я буду снимать? Я еще не знаю, что я буду снимать, но я знаю, что. Может, даже на этом канале, через этого канала, будет выйдет клип, когда будет прям 30 подписчиков. Мне кажется, они уже будут завтра, а я клипы не, не успею записать. Значит, я не знаю, где будет. De, а еще будет, я же вам сказал, что Рисик популярен, что надо первый сделать. Подписаться на мой первый канал, а будет, это второй. И почему-то он популярней. Ну ладно, всем пока, я вам рассказал, как я стал популярным а вы а еще краче сейчас. Снимайте дофига видео и снимайте потом, что у вас будет начало. Снимайте дофига видео разных тем. И, и снимайте только те, что нравится вашим подписчикам. Все. Это все, что я могу вам сказать. А еще, если у вас не получается снимать... Я вам не скажу, то кто не снимает, нет, снимать надо, потому что у меня всегда не получилось. Но я снимал и снимал, и у меня получилось подписчики. Ну ладно, всем пока!